За блеском и гламуром сцены и камерами, следящими за каждым их движением, скрывается история, о которой мир никогда не знал. Чингук и Тэхён, две самые яркие звезды на небосклоне BTS, скрывают нечто гораздо более глубокое, чем просто дружба. Они смеются вместе, поют вместе и смотрят друг на друга так, что словами не описать. Но за теплыми улыбками, которые они всегда показывают миру, кроется невыразимая тайна, чувство, которое безмолвно растет, бросая вызов времени и обстоятельствам. Они знают, что мир нелегко примет это чувство. Каждый слишком долгий взгляд, каждая слишком искренняя улыбка могут стать предметом опасных шепотов. Чингук часто притворяется равнодушным, как будто ничего особенного, в то время как Тэхён может лишь скрывать смысл своих улыбок. Но между ними существует безмолвный язык, не требующий перевода. С одного взгляда они понимают, что чувствуют друг друга. За шумом концерта, под ликование тысяч зрителей, лишь два сердца бьются в одном ритме, но им никогда не соединиться под одним светом. Долгие ночи часто молча свидетельствовали об историях, которые они скрывали. Когда мир засыпал, между ними оставались лишь тусклый свет и звук их дыхания. Чингук смотрел на Тэхёна, словно желая остановить время, а Тэхён улыбался глазами, хранящими в себе слишком много историй. Они знали, что эта любовь не может длиться так же долго, как другие истории. Судьба, казалось, сама замышляла разлучить их. Но чем сильнее мир пытался разлучить их, тем глубже становилось чувство, отказываясь угасать. Возможно, они и не могли назвать это любовью на публике, но в глубине души оба знали, они были домом друг для друга, домом, который нужно было скрыть от мира. Наконец-то настал день, время, когда они разойдутся. Не было прощаний, лишь долгий взгляд, говорящий больше 1000 слов. Тэхён улыбнулся, хотя сердце его трепетало, а Чингук опустил голову, сдерживая слезы, которые никак не хотели течь. Мир требовал от них быть сильными, идеальными и свободными от чувств. Но за грандиозной сценой и громовыми аплодисментами их сердца тихо шептали: «Я все еще люблю тебя, даже если судьба не позволяет». И в ту ночь, когда свет начал меркнуть, только луна знала, что две души все еще ищут друг друга, в тишине, на расстоянии и в любви, которая никогда не кончалась. Годы шли, но каждая мелодия, которую они пели, каждая сцена, на которую они выходили, всегда ощущалась как дежавю, словно тени прошлого танцевали между нотами. Чингук все еще помнил, как смех Тэхёна раздавался посреди ночи во время репетиции, как его глаза излучали мягкий свет, когда они смотрели друг на друга без слов. Тэхён тоже никогда не мог забыть запах дождя той ночью, когда они стояли на балконе общежития, одни, разделяя тишину, которая казалась такой глубокой. Время шло, но воспоминания оставались немеркнущими, неизменными, лишь покрытыми пылью времени. Иногда, за текстами песен, Чингук прятал тайное послание. Простое предложение, короткая записка, но для тех, кто понимал, это был безмолвный призыв к Тэхёну. Тем временем Тэхён, в каждой загадочной улыбке на сцене, таил невыразимые чувства. Они говорили друг с другом молча, через песни, взгляды и ветер, который дул между ними. Мир мог видеть двух великих артистов, идущих разными путями, но они знали, что любовь никогда по-настоящему не уходила, она просто меняла форму, становясь чем-то более тонким, чистым и невидимым. Однажды вечером на крупном концерте, когда прожектор упал на лицо Чингука, он подсознательно искал его в толпе. В углу сцены стоял Тэхён, слабо улыбаясь, и слегка кивнул, смысл которого был понятен только им. В одно мгновение мир словно остановился. Не было ни музыки, ни зрителей, лишь два сердца, соединившиеся в мимолетном взгляде, словно говоря: «Я все еще здесь». Этот момент казался вечным, словно само время отказывалось вмешиваться в историю, которую даже судьба не могла полностью разлучить. Возможно, мир никогда не узнает всю их историю. Любовь, рожденная между светом и тенью, остается тайной, принадлежащей только им двоим. Чингук и Тэхён решили хранить ее в тайне не из стыда, а потому, что любовь, скрытая от мира, становится еще прекраснее. Они жили, росли и продолжали любить молча, больше не ища признания, лишь покоя. И где-то за пределами времени и пространства две души снова встретятся не как айдолы, не как легенды, а как два сердца, наконец-то способные любить, не скрываясь.
Времена года продолжали меняться, но эта тень так и не исчезла. В каждом городе, который он посещал, в каждом ночном небе, на которое он смотрел, Чингук всегда чувствовал, как издалека на него смотрит какая-то фигура. Иногда, среди эха толпы, он слышал тихий смех Тэхёна, настоящий или лишь отголосок негаснущего воспоминания. Он пытался забыть, но лишь погружался все глубже. Ведь как он мог забыть того, кто когда-то был частью его дыхания и песен, которые он создавал? Тэхён жил своей жизнью со спокойным лицом, но его душа часто терялась в прошлом. Каждый раз, когда он писал тексты, его палец останавливался на слове «ты», словно мир замолкал. Иногда он улыбался без причины, а затем замолкал, пусто глядя в ночное небо. Внутри него было тепло, которое не угасало, любовь, которая жила, хотя и не была выражена словами. Он знал, что где-то Чингук чувствовал то же самое. Они не разговаривали, но их сердца продолжали общаться в тоске, которая никогда не утихала. Однажды, среди плотного графика и бесконечного потока времени, они снова встретились не как два разлученных влюбленных, а как две души, примирившиеся с судьбой. Остались только их взгляды, но в этих взглядах все слова, все чувства, все раны, казалось, исцелились. Больше не было слез, только ободряющая улыбка. Чингук тихо сказал: «Возможно, мир никогда не был на нашей стороне, но эта любовь настолько велика, что превзойдет все». Тэхён тихо ответил: «И, возможно, этого более чем достаточно». В ту ночь звезды сияли ярче обычного, словно вся вселенная разделяла их неувядающую любовь. Чингук посмотрел на небо, глубоко вздохнув, а Тэхён закрыл глаза, безмятежно улыбаясь. Больше не было страха, больше не было тайн. Их любовь преодолела время, став не написанной, но вечной историей. Историей, которую миру не нужно было видеть, потому что настоящей любви не всегда нужна сцена, иногда достаточно двух понимающих сердец и небес, которые знают все. Время идет, мир меняется, и все истории со временем угасают, но не их. Любовь Чингука и Тэхёна живет, скрытая между строк песен, за улыбками, запечатленными камерами и в сердцах поклонников, которые неосознанно чувствуют ее вибрации. Им больше не нужно слово «вместе», ведь их души связаны далеко за пределами пространства и имен. Иногда, когда дует тихий ветерок и звезды падают в ночное небо, наступает прекрасная тишина, словно вселенная тихо шепчет: настоящая любовь не всегда видна, но она всегда рядом. И вот они, два сердца, когда-то сокрытые судьбой, ставшие легендами не потому, что их история была идеальной, а потому, что они любили молча и хранили верность, хотя мир об этом и не знал. Спустя годы, когда старые песни снова звучат, а на экране вспыхивают воспоминания о молодости, их имена все еще произносятся с любовью и восхищением. Но мало кто знает, что за каждым гармоничным голосом скрывается история двух душ, когда-то обретших друг друга в тишине. Чингук и Тэхён больше не делят сцену, но небо все еще отражает тот же свет каждый раз, когда один из них поднимает взгляд. Именно там они встретились, среди звезд, среди нот, среди того, что люди не могут объяснить. И, возможно, это и есть самая чистая форма любви, не обладание, а мирное воспоминание. Ведь некоторым чувствам не суждено быть увиденными, но они должны жить вечно в сердце. Возможно, они больше не стоят рядом, но их любовь живет в каждой песне, в каждом взгляде и в сердцах всех, кто когда-то верил, что настоящая любовь не всегда должна быть увиденной. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.